Здравствуйте, уважаемые зрители канала Мастер ТВ. Продолжаем видео, посвященным компьютеру для гаража. Сейчас будем расширять спектр возможностей компьютера для того, чтобы можно было смотреть вот этим вот адаптером ELM 327. Вот есть диск для удобства я подключил USB порту удлитель. ставим вначале диск для что бы нужно сидером такой маленький диск ставим и будем ставить драйвер вначале для ELM -ки. а потом подключим его сам адаптер к компьютеру где-то папочка есть драйвера вот это как здесь для Windows XP теперь подключаем адаптер к удлинителю Я еще более не нашел удлинитель чтобы прямо от компьютера хватало к автомобилю конечно мобильная версия это приятней когда в ноутбук ну но иногда нужно посмотреть ноутбук занят так за вымыла все, чего нам и нужно было установлено и готово к использованию ну, программы, которые работают с LLM. рассказывать не буду, поставлю сейчас, когда будет возможность, конечно, покажу. Есть видео на канале, где я подключал, тестировал Cherry амулет вот, так что... В принципе то же самое можно те же самые программы поставить и здесь. Все, вынимаем диск. Так что сидером какой-нибудь все равно на компьютере на гаражном, я думаю, что нужен. На всякий случай может пригодиться и такой вот адаптер. Кстати, по поводу этого адаптера есть видео, когда я прошивал контроллер автомобиля через амулет. Его ставим следующим образом. Подключаем. Найдено оборудование. Так, здесь все рит провода пока в стороночку. Пока в стороночку. Здесь просто у меня драйвер скачан в папочке. Далее устанавливается указанного места. У меня просто папочка есть с драйвером. И в документах. Новая папочка. Вот это он. Ставим Все. Еще. Опять ставим с того же указанного места два раза. Все нашло. Все хорошо. Ну, теперь, например, Open Diag, например. Сейчас только надо посмотреть, какой это какой из портов потому что очень много портов получилось вот это вот газовые, А вот пятый это порт который мы поставили ну, Анатолий, сейчас попробуем с тем надут ли программы этот адаптер потому что у него ком пятый. А попробуем газовой программой. Пускай ищет. Пускай ищет. О, нашел. Значит, будет работать. пока газовая программа не нужна. Ну вот на сегодня и все. Если было интересно, если есть какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Подписывайтесь. Всего доброго. До свидания. До встречи встречи на канале Мастер НТВ.